Всем привет! Ну, здоровайся. Я солила селедку на 2 часа. Мама ее сейчас будет дегустировать. Да. Так, достаем. Молоко убирать на... Почему? Вы едят. Почему? Так. Мне надо хлеб отрезать. Дать другой нож. Хлебушек черный. А что это за пятно? Не допекся, что ли, я не пойму. А, здесь нету. Да кто его знает, может, какие-то красители. Может быть, но все равно отложено. Попробовать сейчас, что тут за сель такая. Ну, вроде бы как блестит селедочка самурская. Уксус, лучок. Такая будет хорошая. Хлебушком. Присолилась хоть? Да, ну чтоб сильно она там была. Ну, Она как нам малосольная. сильно и не надо. Зачем? Невкусная. Хорошая. Что так с картошечкой, лука, уксуса. Тут 2 селедки порезанные. Хорошая, особенно когда с хлебом черным. А приправа зачем? Приправа на разлет. Паприка. Хорошая очень. На копченую похожа, но она не копченая. Хмеля сунали. Кстати, хорошая. Не как жирная. Это натуральная. Не то, что пятерочка. Ну, очень. Получается, туда добавляется соль, сахар, душистый перец с горошком, лавровый лист и вода. И на 2 часа. Ну, вкуснее, наверное, скумбрия, да? Ну, конечно, скумбрия она вкуснее. Куда селедка против. Раньше мы одну селедку покупали, но Против нее отдыхает. селедка это Скумбрия, не во-первых, очень. жирная. Мы уже давно селедку не покупали. Это нас угостили просто свежей Холодные селедкой. закуски. Свежей селедкой мы ее посолили. Да. Ой, хороша. Картошки. А в мундирах и картошки. Кошка уже подобралась ко мне, Пушинка. Вкусная. Селедочка. Ну что, я докушаю. Тебе кусочек дам. Им нельзя соленая. Ну, дают же, я ж Мужчинка, не каждый день. пушинка, пушинка, мужчинка. Мужик, пушинка. Сейчас, подожди. Дам. Тут борщ разогрела мама, остался. Очень хорошая. Спасибо, доченька, тебе за приготовление. Эти 2 дня мы плохо спим. Да, плохо. Не знаю почему. Вот из-за красавицы вот этой. Все она о чем-то думает. У меня эти 2 дня кровь с носа Кровь идет. с носа идет, давление какое-то, я не знаю. По утрам.
во сне. 2 дня Причем подряд. она еще не идет у меня, а я уже чувствую, что она сейчас пойдет, и от этого просыпаюсь. Да, ну она же говорит, что идет на суд. Нет. Не знаю, Нет. что-то чувствую другое. Просто как будто бы что-то чувствую, и все. Это я когда была еще маленькая, и уже в юность, до самой юности у меня вот постоянно шла кровь с носа. А у тебя Потом- из-за чего? У тебя же нос Не был не знаю. сломан. Ну, так Ну, естественно, у меня, нос у был меня ты, нормальный. может, Я поврежден. же там еще маленькая Чуть-чуть. была и в школе. А так? С дровами не возилась. Так у меня и в детстве. Не кровь знаю, шла с вот потом носа. переходный возраст пошел, все прошло. У меня 2 года этого не было. С А у сельдерея тебя? начала пить, и что-то кровь с носа Может, пошла. от этого даже. Не знаю, давление Так я его повысилось. мешаю с яблоком, еще с чем-нибудь. Всё Так я его равно. вот уже не пью сколько, и все равно она В крови пьёт. да, остается. Не знаю. Ну, это надо ехать Куда в центр здоровья. У нас его здесь и нету, наверное. Почему? У вас дома есть центр здоровья. Мужчинка! Шинка! Пусынка! Девочки, ну, просим. Смотри, как за колбасой. Кити. Немножко надо подшутить над ними. Кити. Это подруга опасная. Пушинка, ну ты ж умеешь, давай. Колбаска. Кити, иди, ты уже съела. Давай, Пушинка, давай, Пушинка. Пушинка, ну давай. Пушинка. Пушинка, Кити быстро, шустро. На. Она, кстати, с рук сильно она не берет. Я вот сколько заметила. Она нет. Она какая-то другая кошка у нас. Кинька. Пушистая стала сильней. Пушистая. Носик, курносик. Это центровые. Вот, купил папа собачкам кашу. Папа. Ну, муж. Папа, батька наш. Это. Правда, не в каждом магазине бывает часто. Ездишь в магазинах, выискиваешь, чтобы купить свеженький. А что, разбирают? Да, разбирают. Тоже же собакам. Собаки, и же некоторые большие есть алабаи. Купают на кашу. Вот такой что замерзший. Кашку им варим же каждое утро. Собатулькам нашим. Каждый день он берет, каждый день. Вот этот кусок на 1 раз уходит. Кашу. Завтра еще. Что делать? Надо же кормить их. Я не пойму, там писали про капусту, о чем капуста не понравилась. Хорошая вот такая капуста, гляньте, такую можно и присолить, правда, это зеленая. Это не белокочанка, по-моему. Белокочанка, не знаю. Похоже, как на белокочанку. Так и чем она плохая, я не пойму. Хорошая капуста. Тут в магазине продается у нас. Вот, в любом магазине, в Пятерочке, в Магните, в соседних селах. Нормальная капуста. Если вы там покупаете себе импортную какую-то, может у вас отдельные заказы там привозят вам на дом, я не знаю. А капуста, она и в Африке капуста. Так говорят. Где там? Она везде капуста. Наступил новый день. Сейчас буду делать банан с молоком. Мама шифруется на фоне. Не хочет участвовать в съемках. Не хочу. Сказала, все, уходит с канала. Уезжает. У папы депрессия. У всех депрессия. У меня ее нету. Что толку депрессировать? Депрессирующий мужчина вышел. Депрессия, папа, депрессия. Пчела полетела в папину сторону. Че?
пройду. Стою, жду, пока я пройдет, чё? еще развернулась. Откуда я знаю, хочешь ты пройти или просто смотришь? Так ты ничего не говорил, ты стоял. А у меня что, глаза сзади? Выразительнее быть. Ай. Так а смысл? Она еще стояла, так ты просто встал. Там Куда? снимаешь, что ли? Или что делаешь? Встал, не мог оторваться Снимаешь, что ли? Да. от меня. А что ты сейчас- надо публикуешь? Надо. А чё? Не нравится, а? Скрываешься. Жук-паук. Пускай все знают. Пускай все знают, какой ты. Какой ты мачо. Молоко. Мачо. Белый медведь. Белый мишка и белый полосатый жук. У нас картошка, Китя варится. Молоко такое стоит 120 Долларов. или 100, или 100, не, 132, по-моему. 32, по-моему, рубля. Там Я просто не видела. стерто. Наверное, еще один банан надо добавить. Сегодня у нас снова рыба, как мама называет, чебак, жирненький, наверное, и картошка варится. Кстати, это мои волосы после мыла шампунь, называется, для волос. Вчера мыла им. Вроде волосы нормальные. Также подписывайтесь на наш телеграм, все ссылки есть в описании. Мы туда выкладываем часть нашей жизни, так что наблюдайте за нами там. Ну вот, пюрешка заготовлена. Вот так делают. Зачем так, как вот, знаешь, Да не так, а растягивают. у свинарнику вот это свиньям делают и вот так вот при этом. Это ложкой делают, и она должна быть чтоб пожиже. свиньи Пожиже ели. должна быть еще. Это одна там красная шапочка придумала этот ассортимент. Понеслись. Ой, Вова, Чё это она мерзлая? мерзлая он, гля, лед. От чего? В магазине ее поставили. О, гля, замерзла. Икра, глянь. Икряная. Красавица. Очень даже, ну, красавица. Прям как рулет какой-то. Прям красота. Изумительная. Это надо порезать точно. Рыбку. Заморозили ее, потом она прямая. Собаки питаются. Да ну, подоедай, иди.
пришел сюда, друг. Кутька. Кутька. Бублик, заходи. Кутька. И. Кутька. Соседская собака. Видите, какая каша вкусная. Все сюда приходят покушать. Машка. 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 Кс-кс-кс-кс-кс. Привет всем. Вот решили поехать за хлебушком. Собакам за хлебушком. Денежки остались от котенка, ну, я имею в виду, лекарства взяли, но остались. Дай бог здоровья, кто помог. Вот решили найти оставшиеся деньги и купить собакам хлебушка. Ну, в смысле того, каши и еще каши что-нибудь. Вот решили съездить. Погода сегодня. Сами сейчас увидите. Заезжает здесь. Вот село, вот. Нет, я не Хорватия. Сейчас его проезжать, потом дальше. Ну вот. Идем. Идем для каши взять. По делам для каши надо же собакам. Что там будет? Там сало, не сало, шкуры, не шкуры. Что-нибудь в кашу вкинуть надо. Вот. Вчера такая хорошая была погода, сегодня. Сегодня такая прекрасная погода. Сырость. Сырость хуже всего. Вообще. А? Трасса вообще разная. Да. Зато здесь сухо. Сухо. Вот, стоим на этом самом. На светофоре. На светофоре. Вот он, на светофор. Желтый. Приготовились вперед. Гони, только. Что, 2 полоски сделали? Смотри, дырка. Промежно пропускай. Выходной рынок, закрытые ворота. Сегодня мы как не выбираемся, то дождь, то... А у нас сейчас погода такая, заположняк, зима сырость, лето засуха, жара. Ну вот, купили этих шкур как сало. Жиру тут, вот жир. Сам бы ел, но кашу надо. Есть же, да? Багажник открой. Пойду за мешочком. Ну вот. Мешочек добра и мира. Опа. Закатил. О. Опа, шкуру одеть. Посмотрите, что у нас здесь. Шавуха. Такое себе, короче. Мне сырная больше нравится. Она уже все пропиталась. Юр, я с видео. Мы только приехали недавно с города. Вот муж яйцо занес, снеслась
Подруга приехала, решила чаю попить, замерзла. Вот у меня такой небольшой бутерброд, тютюброд. Хлеб вот это, кстати, вкусный. Ели. Еще едим. Курочка, я не знаю, что мне с ней сготовить. Вот такую взяли. Пишите в комментариях, что сготовить. Да, это рожок полубублик. А вот еще есть. Мы такие тогда вам показывали. Это гречневые. Не знаю, или суп сварить, или просто с мясом сделать. Не знаю, что. Но это какие-то суп там, как всегда. И гречка у меня именно с гречкой. Если рис есть, я риса добавляю. Чтобы ему вот кастрюльку они съели. Сейчас буду это. Но я ему добавляла. Такую покупали. Еще там банки. И добавляем. Хотели заехать этих говядины им взять. Там нарезок много, а рынок закрыт. Ну, видео увидите. Там все закрыто. Сегодня понедельник. Мы надеялись, что открыто. Но если будем в городе, мы купим обязательно им говяжьих обрезочек. Потому что здесь в магазинах оно дорого. И ну что там вот так вот им будет. А там возьмешь так, ну хоть вот так вот где-то. Килограмма 3 там или 4. Сколько взять можно. Так что у нас такие дела. Это варенье засахаренная смородина. Достала в чай, хочу добавить. Попить чаю. Погода сегодня. Снег был. Я утром встала рано. Смотрю в глазах в окно. Ну что-то мне прям свет освещает в глазах. Шторку приоткрыла, а снег лежит. Муж говорит, оно сейчас сырость такая. Ну да, я вышла. Хотела легкую куртку одеть, ветровку. А он говорит, куда ты собралась, мадам? Там, говорит, сырость такая, одевай теплую. Одевай теплую куртку. Вот такие. Так что не надо заранее выводы делать, не надо меня хаять. Вы ничего не знаете. Правильно там Лена писала. Спасибо ей большое. Не надо никогда бежать вперед. Потому что мне некогда сейчас. Я очень занята. И то надо, и другое. А видео надо и монтировать. И все делать, и обрабатывать. Некогда мне. Это сильно я, бывает, захожу, бывает, не захожу. Или муж там заходит. Некогда, девочки, мальчики. Некогда совсем вообще. Так что не обижайтесь ни на чего. Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал. Всем до свидания.